До того, как мир назвал его чемпионом, его звали просто Мэнни. Мальчик с Филиппин. Слишком легкий, чтобы пугать. Слишком бедный, чтобы выбирать. Слишком быстрый, чтобы умереть там, где родился. Голод не спрашивал его имя. Голод не ждал, пока он вырастет. Он приходил каждый день. Садился рядом, смотрел в глаза и молча объяснял: в этом мире тебя никто не спасет. Мэнни понял это рано. Если жизнь бьет первой, значит, надо научиться бить быстрее. В историях о великих чемпионах любят начинать с блеска. С поясов, с арен, с миллионов голосов, которые кричат твое имя. Но у Пакьяо все началось не с ринга. Все началось с пустого стола, с мокрых улиц, с дома, где мечты были роскошью, а еда – событием. Все началось там, где ребенок слишком рано понимает: бедность – это не отсутствие денег. Бедность – это когда мир смотрит сквозь тебя. Он родился 17 декабря 1978 года. Филиппины. Острова, где солнце может быть красивым, а жизнь беспощадной. Там море пахнет солью, рынки шумят до темноты, а бедность умеет прятаться за улыбками людей, которые давно привыкли терпеть. Мэнни был маленьким, худым, неприметным. Из тех, мимо кого проходят, даже не запоминая лица. Но внутри него уже что-то двигалось. Не злость, не ненависть. Скорее голод, который научился ходить на двух ногах. Он видел, как взрослые сгибаются под тяжестью жизни. Видел, как дети становятся взрослыми раньше времени. Видел, как надежда каждый вечер садится рядом с семьей, но не всегда приносит с собой еду. В таких местах детство не заканчивается. Его просто однажды отбирают. В 14 лет он уехал в Манилу. Большой город не встретил его светом. Большой город встретил его шумом, холодом и равнодушием. Он спал там, где получалось. Работал там, где брали. Продавал, таскал, выживал. Деньги были не мечтой. Деньги были воздухом. И где-то среди этого шума появился бокс. Не как спорт, не как романтика, не как путь к славе, а как последняя дверь в стене. Пакьяо не пришел в бокс как избранный. Он пришел как человек, которому больше некуда было идти. В 16 лет он стал профессионалом. 16. Возраст, когда другие еще ищут себя. Он уже искал деньги на еду, искал шанс, искал способ доказать, что маленький человек может быть опасен. Он был левшой, быстрым, диким, неровным. В нем не было академической красоты. Его стиль не выглядел как урок из учебника. Он летел вперед, будто боялся, что если остановится, прошлое догонит его и утащит обратно. Он бросался в атаки так, словно за его спиной стоял не тренер, а вся бедность его жизни. Каждый удар был не просто ударом. Это была попытка выбить себе место в мире, который не собирался давать его добровольно. Первые победы не сделали его звездой, но они сделали другое. Они доказали, что этот худой парень из бедности может ранить, может ломать, может выживать там, где другие исчезают. В 1998 году он победил Чачая Сасакула и взял титул в наилегчайшем весе. Первый мировой пояс, первая большая отметка на карте. Но тогда никто еще не понимал, что смотрит не просто на нового чемпиона. Мир видел хорошего бойца. История уже видела бурю. Пакьяо поднимался по весам так, будто не верил в законы тела. Обычно боксер растет осторожно, считает килограммы, боится потерять скорость, боится встретить человека крупнее, сильнее, тяжелее. Мэнни будто не слышал этих правил. Он шел выше, потом еще выше. И каждый раз люди говорили: здесь он остановится, здесь его сила исчезнет, здесь его встретят настоящие мужчины. Но он выходил и снова ломал прогнозы. В 2001 году он уничтожил Ледвабу. В 2003 разбил Марко Антонио Барреру.
И это уже нельзя было объяснить случайностью. Боксерский мир начал понимать: перед ним не просто филиппинский чемпион. Перед ним человек, который меняет географию страха. Он бил сериями, которые казались невозможными. Уходил в сторону. Возвращался с другого угла. Врывался туда, где его не ждали. Его руки работали быстрее, чем соперник успевал принять решение. Пакьяо не был большим. Он был внезапным. Он не давил массой, он давил темпом. Он превращал бой в пожар, где соперник сначала пытался тушить пламя, потом просто искал выход. И чем выше он поднимался, тем громче становился голос Филиппин за его спиной. Для других бойцов арена была местом работы. Для Пакьяо она все чаще становилась посольством целой страны. Но любая легенда становится настоящей только тогда, когда встречает боль. Иногда боль приходит не в форме поражения. Иногда она приходит в форме человека, который отказывается исчезать. В 2004 году Пакьяо встретил Хуана Мануэля Маркеса. В первом раунде Мэнни трижды отправил его на настил. Казалось, ответ уже найден. Но Маркес поднялся, перестроился, начал читать рывки Пакьяо, ловить его ошибки, отвечать на скорость точностью. Бой закончился в ничью, но вопрос остался. А через год пришел Эрик Моралес. Он показал миру, что Пакьяо можно не только остановить, его можно победить. В 2005 году Мэнни проиграл. Не исчез, не сломался. Просто впервые по-настоящему увидел предел. Для обычного бойца поражение – это конец мифа. Для Пакьяо оно стало топливом. Он вернулся. В 2006 победил Моралеса, а потом победил снова. И в этих победах было что-то большее, чем спортивная месть. Это было доказательство. Пакьяо умеет не только бежать вперед. Он умеет останавливаться, менять угол, исправлять ошибки и возвращаться из темноты. Это важная часть его истории. Пакьяо не был непобедимым. Он был другим. Он падал, ошибался, проигрывал. Но в нем жила редкая способность не превращать поражение в могилу. Для него поражение было комнатой без света. Он входил туда, сидел в темноте, а потом выходил с новыми кулаками. Но Маркес все это время оставался рядом. Не просто соперник, тень. В 2008 они встретились снова. Пакьяо победил раздельным решением. Но вопрос снова остался. В 2011 был третий бой. Еще одно близкое решение в пользу Пакьяо. И еще больше сомнений. Маркес понимал Пакьяо так, как редко кто понимал. Он читал его рывки, ловил его ошибки. Стоял напротив не как жертва, а как человек, готовый спорить с судьбой до последней секунды. Их поединки давно перестали быть просто боями. Это был долгий разговор на языке крови. Пакьяо был бурей, Маркес был камнем, который не позволял этой буре пройти мимо. К началу 2012 года они уже прошли 36 раундов вместе. 36 раундов. И ни одного окончательного ответа. Поэтому четвертый бой казался неизбежным. Каждый новый гонг начинал не новый поединок. Он продолжал разговор, который не смог закончить ни один из предыдущих. Ответ Маркеса прозвучит позже. А пока вопрос оставался открытым, карьера Пакьяо не ждала. Она неслась вперед. После второго боя с Маркесом Мэнни снова поднялся выше. В июне 2008-го он победил Давида Диаса и взял титул в легком весе. В декабре закрыл эпоху Оскара де ла Хойи. В 2009-м остановил Рики Хаттона и прошел Мигеля Котто. Америка уже знала его имя. Лас-Вегас больше не проверял, достоин ли он главной сцены. Теперь главная сцена ждала его. Пока спор с Маркесом тянулся через годы, Пакьяо строил империю. Маленький человек больше не входил в ринг как гость. Он входил как штормовое предупреждение. В 2010-м, победив Антонио Маргарита, Пакьяо стал чемпионом в 8-й весовой категории. 8 дивизионов. Цифра, похожая на выдумку.
Но мальчик, который когда-то не знал, будет ли еда, стал единственным боксером с мировыми титулами в 8 весах. Для Филиппин он уже был не просто чемпионом. Он стал надеждой в перчатках. А надежда иногда тяжелее любого пояса. Чем выше поднимался Пакьяо, тем меньше ему позволяли быть обычным человеком. Его победы принадлежали стране, его ошибки – всему миру. В 2010-м он вошел в политику. Теперь за ним стояли не только секунданты, но и ожидания миллионов. В июне 2012-го судьи отдали победу Тимоти Брэдли. Решение разделило боксерский мир. А в декабре Пакьяо снова вышел против Маркеса. На этот раз им нужен был ответ, для которого карточки уже не понадобятся. 8 декабря 2012 года. 4-й бой с Маркесом. Иногда все решает не тот, кто быстрее, а тот, кто дождался 1 секунды. Маркес дождался. Пакьяо пошел вперед и попал в удар, который остановил миф. Он упал лицом вниз. Арена замолчала. На настиле лежал не флаг, не герой 8 дивизионов. На настиле лежал человек. После таких ударов продолжают не карьеру, после них продолжают жизнь. После Маркеса многие решили, что история закончилась. Но Пакьяо вернулся против Брэндона Риоса. Потом победил Брэдли и вернул себе то, что когда-то забрали карточки. В 2015-м пришел Мейвезер. Бой века, который случился слишком поздно. Мейвезер забрал пространство, ритм, воздух. Он не дал Пакьяо стать бурей и напомнил: любовь толпы не останавливает время. Но некоторые бойцы не уходят. Они просто стоят у двери, слушая, не позовет ли гонг снова. В 2025-м, в 46 лет, Пакьяо вернулся против Марио Барриоса. Бой закончился ничьей решением большинства. Но главный вопрос был не в карточках. Зачем человеку, у которого уже есть все, снова рисковать собой? Возможно, потому что голодный мальчик внутри него верит только в движение. Пока слышишь гонг, тебя еще не списали. История Мэнни Пакьяо нечистая. В ней есть вера и тщеславие, милосердие и амбиции, победы, поражения, деньги и ошибки. Но в этом и есть человек. Не святой, не герой без трещин, а боец, который прошел от голода до дворцов, но так и не перестал слышать мальчика из прошлого. Пакьяо не победил время. Никто его не побеждает. Но он доказал, что бедность не обязана иметь последнее слово. Иногда маленький человек бьет так, что большой мир оборачивается. И для мальчика, который не знал, будет ли завтра еда, этого оказалось достаточно, чтобы стать вечным.